и направлять инициативы, это бесспорно нужно, и общественность должна участвовать в жизни города. Вопрос сейчас говорится о власти. Да, власть слушает сегодня. Я отвечаю, слушает. У меня даже были с некоторыми дискуссии на этот счет. Власть делает вид, что она слышит. Но насколько это адекватно реализуется, ну, это уже оценить э, общественность. То, что слышит, да. То, что Владимир Прав раньше этого не было, факт. То, что слушают, да, кивают, собирают, обсуждают. Как эти решения, пусть мне кто-то назовет хоть одно решение, которое в Госсовете получило продолжение, но с нынешним составом созыва я не могу назвать таких примеров. Может, я ошибаюсь. Пусть поправят меня. Поэтому... А а... Декоммунизация. Декоммунизация пошла. фактически прошла в единоличном решении. Да, и я лично не увидел. На 11 школе как да была имени Ленина, так и висит. Ну, для меня а, это Нет, ну это, думаю, это, я, это я там, а давайте справді, на Сутворова, громадскую рабочую группу. Зробимо невеличку експертизу дійсно місцевих ініціатив От з цього початку. По-перше, додаємо, що не існує з положеннями громадська експертиза. плюс аналіз зробимо тих, яких є, але яких ну, об'єктивно обґрунтуємо, чому, наприклад, треба додати в громадську ініціативу або зменшити кількість, або додати, що розглядається все ж таки міською радою. І наприклад, прок якогось періоду зробимо такі новичку аналітику, літику чому потрібно змінити, що потрібно змінити, і подамо користуючись депутатами, які сьогодні теж присутні, і дійсно подивимося, чи готові. Чи готова місцева влада піти на зустріч? Зробити це ну, з різних громадських ініціатив і організацій, які в то скільки тут, зокрема, присутні, таку невеличку коаліційну. Ми готові включати теж з цими знаннями, у нас є юристи і якусь зробити невеличку таку робочу групу. Це три-чотири громадські організації, зробити величку експертизу і, будь ласка. Я хочу просто зараз о чому сказати. От бізумов вивчала, що там були такі ініціативи, які заробілись. Ну, мне бы хотелось, конечно, просто серьезно, не потому, что подкалывать, а узнать, что именно зарубилось. И э, что, что зарубилось и ну, что делалось дальше. Почему? Потому что вот очень часто сталкиваюсь, сталкиваюсь с тем, что приходят и говорят, например, там это очень дорого стоит. Я не понимаю, что значит дорого. Я хочу знать сколько. 100 гривен, миллион, 20 миллионов. Что-то там зарубилось. Что зарубилось? Что, почему зарубилось? А что было сделано дальше. Вот меня что интересует. А не вот что-то там зарубилось. Ну, например. Ну что, например, зарубилось? Смотрите, я озвучил свою позицию в части того, что не реализовалось ни в чем. А что, что зарубилось, это ну, что что может быть... Что не реализовалось? А что вы предложили что, как депутат, что не реализовалось? Что общественные инициативы реализовались. Минуточку. Я сейчас спрашиваю о не о инициативах, я сейчас спрашиваю о ваших депутатских проблемах. А, я сейчас о войне, мы не сейчас прошло? обсуждаем общественные инициативы. Поэтому э, в части работы общественного совета и потом э, поддержкой э, городским советам то, что э, выносила общественность, ну, либо я не помню, либо вы скажите, в чем это выразилось. Чу, я, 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 начал, я, я начал, я, могу, я начал я свое раз, выступление раз, с от от того, от от того от что от на сегодня в городском совете раз, большинство, которое имеет свое мнение, оно к сожалению, тут не присутствует я и оно движется. оно движется так, со как, стороны, как ему кажется удобно. кажется так, что мы меньшинство в городском совете. Нас не, не слышат. Да и общественность у нас пассивная, там с маленьким а количеством интернет активности. А Значит, а мы что, ничего что, не будем даже и предлагать. Так а вот я не понимаю, что, что не услышали, что было сделано ну, дальше. Вот ну, что все, не услышали конкретике, да, нашего края. Было озвучено, что есть инициатива, что работает общественный совет, что не надо немножко не понимать, о чем мы говорим. Общественный совет это общественный совет. Мы говорим что? об инструментах взаимодействия общественности, любой. От жителей этого дома, от жителя этого дома и соседнего дома. Я... Туда входят местные инициативы, не общественные. Туда входит. Положення про громадські слухання, окремо механізм, права категорія, громадська експертиза, окрема права категорія розслумачення повноважень помічників консультантів, в тому числі ваших депутатів місцевої ради, це порядок публічного висвітлення інформації про діяльність підприємств, організації установ комунальної форми власності. На жаль, на сьогодні ми з'ясували, що статут у Краматорську юридично не існує, він не зареєстрований, але існують положення електронна петиція, місцева ініціатива та консультації з громадськістю. Але це три семи, яких і тільки що перелікував. От готові чи готові ви за допомогою громадськості? Вона у вас дуже активна і це об'єднує різні ваші гілки отої тої течії. Готові ви разом з депутатами, колегами з БПП, які зараз тут присутні, запропонувати проекти у тих чотирьох положень, яких не існує. Разом з громадськістю, яка проведе акції прямої дії, показати депутатам опозиційного блоку, що це важливо для громади, Нічого і разом сподів. засобом масової інформації показати реакцію депутатської більшості, чи вона буде позитивною, і це класно і для вас, як для авторів, як для ініціаторів і для громадськості, чи вона буде негативна, і люди будуть бачити, що опозиційний блок, чи хто там у вас у депутатській більшості не сприймає корисні для громади ініціативи. Чеготове вы? Наша фракция, я подтвердил подобные инициативы. А чего тове инициатору? Инициатором не работал так глубоко, как изучал этот вопрос Потому что я вижу, что Владимир гораздо глубже знает этот вопрос. Мы или я лично двигаюсь несколько в другом направлении, поэтому в том, что эти инициативы здравые и мы их поддержим, наверное, да. в том, что их нужно инициировать и работать однозначно да. Вот, э, моего опыта на сегодня в этом вопросе нет. То тобто, есть более глубоже прокомментировать я не могу. Тамашнощё одно маленькое питання, и просто цифру хочется почитать. Вы три депутата Краматорского местного ради. Но про вас мы чули дуже багато, ну, добрых, честно, объективно хочу сказать. Скільки у вас проектів, рішень місцевої ради? Подали за час депутатської каденції, яка вже перетнула за 100 днів. Не всі э, ріші... не Просто число, просто число. Скільки ви подали? Зрозуміло, що за них можуть не проголосати. Скільки ви подали? Ви два. два. Я не одного. Ну і. <ріст> ні, ну, <одному? ріст> подождите. разница в том, что мы говорим. Если это юридически считается, есть инициативы, с которыми мы вышли, да, в том числе фракции. Мы сейчас носим те вещи, которые очень важны. Да, и сейчас они определяются, они не голосуются одним пленарным заседанием. То есть есть момент э, наведения порядка в регуляторных актах. Да, мы инициировали переформатирование Координационной Рады поддержки предпринимателей. Потому что мы убрали уже четыре регуляторных акта, которые уже морально устарели, законодательно они не нужны были. Да, но это не проект решения, но это реальная работа депутата. Понимаете? Это в этом большая разница. Есть инициатива, которую инициировал как депутат, депутат подождите, в каких в... вы втилите есть, есть проект решения, а есть инициатива, с которой вышел депутат. Есть э, та же инициатива, которая сегодня обсуждалась бы бы о, о разовой, по разовой, можно, да, да, вы, да, разовой материальной допомоге участникам боевых действий. Это инициатива, да, но это не проект решения. Давайте вот разгоните вещи. Проект решения не подавал. Юридически. Есть разные вещи. В прошлом созыве я их подал Вы будете про... окремо звітувати про кількість проектов и про кількість инициатив. Правильно про, про, про работу и свою про вообще инициатив? как депутата, Да? Сколько я написал депутатских звернений, сколько запитов, сколько... Ну, подавал ли я проекты.